Хочу представить вам новый продукт компании Микротик. Это роутерборд 250 GS. Это свич класса Соха. В комплект входит сам Switch, и блок питания на 24 вольта. В, В свече присутствует 5 портов Ethernet. На передней панели также есть разъем для подключения питания. Это может подаваться к нему от 8 до 30 вольт кнопочка reset и два индикатора power и активности самого свеча этот свечи на этот свеч установлена новая операционная система компании микротик под названием w ось это новая ось которая специально разработана для свечей Вкратце расскажу, что что может этот Switch, то есть э, что можно сделать на новой платформе э, SW. Это MAC-фильтрация, э, зеркалирование трафика может быть форвардинг, э, э, настройка и поднятие виланов, э, ограничение скорости э, по портам. Как всем известно. Операционная система MicroTick э, с легкостью настраивалась э, с, с использованием утилиты той же компании под названием Winbox. Э, в данном продукте это, эта утилита не, пред, не предусматривается для использования. Э, здесь все настройки производятся методом э, подключения через любой браузер к веб-интерфейсу по определенному IP-адресу. То бишь вы заходите, как любой, как любой управляемый свич или роутер на IP-адрес и производите, производите, настройки этого свеча. Данный свич снабжен процессором 50 МГц. Также поддерживается пассивное питание POE. Это 4, 5 и 7, 8 контакты UTP кабеля. Потребление достаточно низкое в этого продукта, до 6 Вт при полной нагрузке. Подходит для небольших офисов, либо же, либо же где создана маленькая сеть, где нужно просто по портам ограничить доступ по скорости, либо же просто поднять какой-то вилан.